Это видео о том, сколько мы в месяц тратим денег на собак. Я решила считать. Бешеный пес. Самое главное, это, конечно же, корм. Мы берем Акари Киар, на него уходит 23 тысячи. Вкусняшек у нас в изобилии, поэтому мы их не покупаем. Так как сейчас у нас на улице очень грязно из-за дождей, мы начали собак мыть чаще, и на вот всякие шампуньки, лосьоны выходит около 3000. А еще мы подготовили вот такие вот подарочки собачкам на Новый год, но я пока вам не скажу, что там. Но обошлось это где-то в 4000. Грейному старому еще пришла хана, поэтому мне пришлось заказать новый, он вышел 4000. Игрушки мы обновляем редко, только когда многим настает хана. Но вот как видите, в этом месяце мы их не обновляли. Хотя уже бы пора. На обработку от клещей, блох и глистов выходит около 8000. Мы обработаем сегодня глистов и приксли от клещей. Но на этом все. Вот сколько примерно выходит за вот этих вот 2 псинок в месяц. Just hear those sleigh bells, ding-a-ling-a-ring-a-ding-a-ding-a-ling-a-doo. Ring-a-ling-a-ling-a-ding.